Я также приветствую людей. Я слышал, что наши иностранцы уже начали приехать с Голландии, уже приехали, да? Если вы уже приехали из Голландии, станьте на ноги, давайте мы поприветствуем вас. Завтра мы поприветствуем вас официально. Но вы встаньте, давайте поприветствуем голландцев. Вас любят здесь. Мы любим голландцев. Это свои люди. И рады вас видеть с приездом. Откуда еще у нас приехали? Финляндия. Давайте поприветствуем их, станьте тоже. Еще откуда у нас люди здесь? С Америки. Я знаю, что люди уже приехали с Америки. И, может быть, сейчас их нету здесь. А с Германии люди приехали. Может быть, сейчас тоже их нет. Но завтра, из понедельника, все будут с Канады, из других мест. Люди приезжают на эти учения. Только бы, лишь бы им не собрать все благословения с Украины. Потому что когда украинцы сами не подъезжают, не соберут, вот не дадите им собрать все у вас. All right. Вчера мы говорили, кто помнит, на какую тему? Вчера на какую тему я проповедовал? Не слышу. Что происходит с детьми царства? Что же происходит с детьми царства? Что же происходит с детьми царства? Я буду продолжать это слово сегодня. Вчера из 4 частей я говорил только одну часть. Кто-то мне сказал, что это самая сильная проповедь, которую услышали от пастора Сандея последние годы. И это не пастор Сандей проповедовал вчера. Это действительно было послание для нас от Бога. Я сам получил это вызов, как и вы, наверное. Это Бог бросает нам вызов. И это проповедь вчерашняя не только для вас. Кто-то думает, что некоторые слова, которые они здесь слушают, это для них. Допустим, вчерашнее слово было не для нас. Это было тело Христа. И вчера было высвобождено то, что дойдет до пришествия Христа, который будет одно из оружий, которое Господь будет использовать, чтобы возвращать обратно Иисуса Христа, приветствовать Его пришествие. Вчера было высвобождены дары призвания и благодати и наследство, которое войдет на будущее. Все последняя часть движения Божьего, которое будет на этой земле, прежде чем Иисус придет. Так что, если кто из вас не слышал эту проповедь вчерашнюю, я не побоюсь сказать, что вы потеряли минимум 10% вашей будущей жизни. Поэтому идите взять эту кассету. Очень слишком серьезно. Я редко заявляю такие вещи, что человек потерял часть своей жизни, чтобы его не утерять навсегда. Возьми его и воспользуй эти уроки, которые Господь нам дает, чтобы утвердить себя. Божья истина. Матфея 5 глава. Женщина, у кого нарыв, опухоль по-женски. Господь исцеляет вас. Матфея 8 глава. Мы читали, в принципе, с 5 по 13 стихи. Давайте еще раз прочтем, чтобы общая картина могла быть видна. С 5 по 13 стих. Господи, именем Иисуса, мы покараемся Тебе. Говори нам сегодня. Твои дети очень хотят слышать истины Твоего Слова. О, Слово живое, откройся нам. Мы благодарим, что Ты услышал. Во имя Иисуса Христа. Аминь. С 5 по 13 стихи. Когда же вошел Иисус в Капернаум, к нему подошел сотник и просил его: Господи, слуга мой лежит дома в расслаблении и жестоко страдает. Иисус говорит ему: я приду и исцелю его. Сотник же, отвечая, сказал: Господи,
Ja nie dostojny, żeby te waszol pod krov mój. No skaži tolka slova. I wyzdrowiejąc luga mój. I bo ja i podwłasny człowiek. No imея u siebie w poczynienie wojnów. Говорю одному пойди, идиот. И другому приди и приходи. И слуге моему сделай то и делает. Услышавший сие, Иисус удивился и сказал идущим за ним: истинно говорю вам, и в Израиле не нашел я такой веры. Говорю же вам, что многие придут с востока и запада и возлягут с Авраамом, Исааком и Иаковом в Царстве Небесном. А сыны царства извержены будут во тьму внешнюю. Там будет плач и скрежет зубов. И сказал Иисус сотнику: иди, и как ты веровал, да будет тебе. И выздоровел слуга его в тот час. И Иисус говорит: вот сотник пришел и получил то, что ему надо от Господа. В это время сыны царства непонятно, чем они занимаются. То время, когда Бог ищет на земле веру и ожидает проявления этой веры через его детей, через сыновей своих, которые имеют наследство, которые имеют благодать, которые имеют призвание и дарование от Него. Он ожидает, чтобы они шли ему навстречу их верою. Он не мог найти эту веру среди своих. В это время неверующий язычник пришел и заслужил комплимент от Иисуса. И Бог говорит: в это время дети царства, чем занимался детей дома. Поэтому я проповедую на эту тему. Что же происходит с детьми царства? Вчера мы разделили эту проповедь на 4 части. Первая часть какая? Преимущество детей царства, или царства, или я бы сказал даже лучше, неиспользованные преимущества детей царства. Следующее. Кто был вчера? Лишенные преимущества сотника. Третий. Не понял? Отличительные черты сотника. Четвертый. Опасность легкомыслия. И вчера мы рассмотрели первый пункт. Какие эти преимущества царства, неиспользованные преимущества сыновей, о которых Господь побуждал нас взять и использовать. Первое. Не слышу. Благодать, наследство, благодать и дарование. Это первое неиспользованное преимущество детей царства. Второе. Тайны дома. Нету тайн от отца. Нету тайны о доме. Нету тайны в доме. Но все равно тайны дома открываются как бы детям. Тайны дома открываются детям, но тут не открылись. Дети не знают. Они даже не знают тайны дома. Для них это остается тайной. Третье. Детям принадлежит разумение и свет. Разумение и свет. Они должны ходить в разумении, понимание, кто такой Бог. Но они это не воспользовались. Они это не знают. Четвертое. Детям принадлежит образ Отца. Они должны были ходить в образе Отца. И Бог говорит нам: вы, дети, у вас этого всего нет. Что же происходит с вами? Что происходит с детьми моими? Что же происходит с детьми царства? Четвертое. Детям принадлежит богатство истории и накопленного опыта, которыми должны воспользоваться. Эти все преимущества должны обогащать нас и означать нас на то, чтобы иметь прямую линию веры с Богом. И чтобы делать невозможные и невероятные вещи, о котором не то, что только мир не ведает, но о котором даже наш разум бы
не разумела. И мы получили от Бога вчера, как же нам подключаться к этим резервам. И как нам начинать ходить в каждом из этих пунктов. Следующее. Детям принадлежит водительство Духа Святого. Но иногда мы часто оказываемся в состоянии, когда мы даже такое впечатление, что мы в полном неведении, потому что мы не знаем, как ходить с Духом Святым. Детям принадлежит милосердие и сострадание. Но вместо того, чтобы именно мы это проявили, догадывайте, кто это проявляет? Язычник. И детям принадлежит власть и сила. Это последний пункт, да? Вот. О чем речь? Мы просто говорили эти пункты сегодня. О чем речь? Что Бог побудил нас к этим вещам. А мы в этих вещах, мы это уже смотрели вчера. Но сегодня второй, третий вопрос. И четвертый вопрос, я надеюсь, мы закроем сегодня. Второй вопрос. Какой? Лишенные преимущества сотника. Лишенные преимущества сотника. Now, Иисус здесь делает комплимент сотнику, который имел столько недостаток, столько лишенные преимущества, сколько незаслуживания перед Богом, он вообще не заслуживает ничего у Бога. И почему Бог говорит, что такую веру я даже в Израиле не видел? Это его вера потрясла Иисуса. Иисус сам был в шоке. И он говорит, что несмотря на столь лишение, несмотря на столь отрицательные качества, или атрибуты, которые отсутствуют, и наследование качеств, которые нет у сотника, все равно он смог вытащить у Бога. Он смог заставить Бога двигаться. В то время, когда дети дома даже не могут со всеми своими преимуществами коснуться даже к сердцу Бога. И в 5 стихе написано, мы сейчас будем смотреть, какие эти лишенные преимущества, disadvantages. Первые были 5 стих. Когда же вошел Иисус в Капернаум, к нему подошел сотник и спросил его: Господи, слуга моя, и так далее. Во-первых, Библия здесь делает ударение на то, что кто подошел к Иисусу. Сотник. Для вас что такое сотник? Он офицер. Прежде всего, он офицер, как капитан. И вы знаете, какой армии? Римской империи. Для Израиля всякий, это тот же самый, вот этот капитан или сотник, это тот же самый, как советская армия в Афганистане. Вы понимали, что делали афганцы советской армии в Афганистане, когда видели их? Захватчики, оккупанты. Это то же самое, как американцы сейчас в Израиле, в Египте, в Ираке. То же самое, как израильтяне в сектор Газа. Захватчики – это символ ненависти Израиля к Риму. И они тоже, потому что они подавляли Израиль, они оскорбляли Израиль, они эксплуатировали Израиль, они угнетали израильского народа. И поэтому они пренебрегали со своей стороны Израиль, а с другой стороны Израиль пренебрегал и возненавидел их. И поэтому у них это само собой понятно, что их считается как жестокий человек, жестокие люди, армия. Это вы поддерживаете режим угнетения над нами. То есть это мало того, что он неверующий. Он еще и образ или прообраз эксплуатации. Но сначала первое, что это означает, он язычник. Пишите это себе. Сотник для Израиля,
он римлян, он язычник. А язычник, это даже не самарянин. Если самаряне, они еще, как сказать, еще имеют кое-какую кровь евреев в себе. Их еще считают как второсортные, но хотя бы они не римляне. С ними могут опять бы еще жить в соседстве. Но тут это римлян. Это полный язычник. Какой у него может быть вера? Ерунда какая-то. У него никакая вера не может быть. Потому что мы, израильтяне, избраны Богом. Потому что мы, израильтяне, нам принадлежит обетование. Потому что мы, израильтяне, мы знаем Бога Иегова. Потому что мы, израильтяне, мы служим Богу Исаака, Авраама и Иакова. Это мы служим Богу Моисея. Нам дан закон. Мы все знаем. Мы квалифицированы. Мы заслужены. Ай! Бог даже, наверное, не считает за людьми. Они так считают. Они так думают. Бог, наверное, даже не считается с неверующими. Но, братья и сестры, слушайте сюда. Это то же самое, что мы думаем сегодня. К сожалению, многие из нас будущими детьми дома, мы настолько уснули, что неверующие больше угождают Богу, нежели мы, которые в церкви. И это проблема. Израильтян, сколько израильтян страдает в это время? Сколько израильтян имел болезни, Иисус проходил мимо них, они даже его не замечали. Сколько нас в церкви сегодня имеем нерешимый проблем. А мы говорим, наш Бог всемогущий Бог. Ну, наш Бог всемогущий Бог, мы поем, мы все делаем как надо, религиозно. Но где же его сила, если он твой Бог? Мы служим Богу Моисея, он явил казни, 9 казней или 10 казней над Египтом. Почему тогда он тебе не помогает? Где же он? И тут приходит сотник, язычник, который даже эту историю не знает. Который даже не читал о казнях в Египте. Который даже не знает могущества Бога, которое он проявил в вознесенное море. И говорит, я вижу в тебе, Иисусе, что-нибудь. Что-то есть в тебе. Такое власть есть в тебе, что я тебя доверяю. Даже не надо, чтобы ты пришел в мой дом. Я верю в тебя. Вот ты, если ты скажешь слово, я верю. Он не знает могущества Бога. Он не знает возможности Бога. Он не знает величия его ничего. Но он увидел Бога и сразу понял, что это Бог может менять мое положение. А мы, церковь сегодня, мы пастория сегодня, обидно Иисусу за нас, за меня, за вам. Бог также переживает. Это не история о сотнике здесь. Это не история об Израиле здесь. Это история обо мне. Это меня Иисус обличает. Он говорит, десни доверься мне. Десни и попробовать меня. Десни привести мою веру. Он говорит, приходящий сын человеческий, найду ли я веру на земле? Он говорит, я такую веру не видел. И Бог всегда ищет веру. Бог всегда ищет веру. Он ищет людей, которые деснут поверить Ему. Он ищет людей, которые скажут. И Бог говорит, вы не верите, язычники в Индии, они больше вас даже веруют. Вы не верите мне, язычники в Тибете, они больше вас веруют. А вы считаете мои слова. Ваш Бог ограничен и заканчивается бумагой. А я хочу вам сказать, что я не Бог, бумажный Бог. Я не бумажный тигр. Я живой Бог. Десни поверить, что я такой, как я сказал, я есть. Поверь мне. Есть ли вера в Израиле сегодня? Есть ли вера на земле? Вот что Бог говорит. Что происходит с детьми дома? Он говорит, чужие приходят с востока. Чужие приходят с запада. И они берут мое могущество и проявляют его. Ты говоришь, почему твой город не кается? Мой город почему-то не сокрушается. Почему-то я не могу получить людей каяться в моей церкви. Бог говорит, вам не проблема. Я же есть. Десни рискнут и просить, как Елисей просил, где же Господь Бог Илии. И я проявлю. Десни брать милость и ударить по море.
И посмотри, проявлю себя или не проявлю. Десни поверит Богу, как сотнику, и скажи: Господи, я сплачу за собой, ты меня не прогонишь от тебя. Яви себя, и все. Если ты не явишься, я не отступлю от тебя. И ты увидишь, что я еще такой же, который явился Моисею. Я еще такой же, который явился Самсону. Я еще все еще такой же, который явился Самуилу. Я все еще такой же, но где твоя вера в меня? Бог ожидает, чтобы его угодили именно сыны его. Он ожидает от нас эту веру, не от язычников. И тут ему на голову как снег, как гром на голову. Эта вера, он видит, эта вера проявляется, но только не оттуда, откуда он его ожидает. Он видит эту веру, но видит со стороны язычника. Что Бог говорит и думает о тебе сегодня. Братья и сестры, мы больше верим в Макдональдс, чем мы верим в Бога. Братья и сестры, мы больше верим в общественный транспорт, чем мы верим в Бога. Это не вера, то, что мы говорим. В этом поколении, которое мы с вами говорим, мы больше книг написано о вере, чем когда-нибудь. Больше проповедей мы слышали, чем даже первое поколение. Все равно дефицит веры сейчас больше, чем когда-нибудь. Давайте деснем Бога! Деснем поверить Богу. Деснем довериться Богу. Деснем хватиться за ним, говорить: если ты Бог, проявись как Бог. Давайте станем Яковом, который скажет: если нужно драться с собой, если нужно бороться с собой, если нужно состязаться с собой, я тебя не опущу все, пока ты не проявишь себе и не благословишь меня. Это то, что смущает Бога. Лучше быть наглым, лучше быть диким верой, чем быть бесполезным неверием. То, что Бог говорит. Это человек здесь, он просто упорствовал и все. Как та же женщина, самарянка, которая говорила: даже если ты меня назовешь собакой, от крошки я смогу кушать, даже собака скушает крошки. Бог хочет, чтобы мы поняли, что то, что о нем говорится, это правда. Что страна он покарает. Что вся земля принадлежит ему и все то, что в ней. И что ему золото и серебро. Он только хочет, чтобы мы подключились к нему, чтобы он мог проявить нам, что это все правда. То, что мы говорим, что вера, что мы верим, это самообман. Потому что если бы была вера, было бы его доказательство, результат, фрукт. Потому что вера производит результат. Я вам рассказал это как в Новом году, на Новом году, когда мы заключали завет. Вчера я привел этот пример. Мы заключали этот завет о Новом году. Я говорю: Господь, что мой завет, чтобы мой ребенок был исцелен, потому что мы родили тогда как раз была такая ситуация. И вторая, на самое главное, я хочу видеть в этом году миллиона. Затронуться до миллиона человек. Я не знаю, ты откроешь у тебя один, или как ты это сделаешь, я не знаю, или в какой-то телевидении на международном уровне, я не знаю, но я должен верить, что в этом году я прикоснулся к человеку миллиону как минимум. И я думаю, что Бог ответит на это, когда он дал мне интервью на TBN, и до 4 миллиарда потенциального аудитории. Не миллион. А миллион речь идет о национальности миллиарда. Оказывается, это ничего. Пока он не дал, пришел сверхъестественно, бесплатно приложил. Каждую неделю вообще, не то, что к миллиону пока прикоснулся, а к сотням миллионам прикоснулся. От каждую неделю. Оказывается, вера двигает горе на самом деле. Оказывается, Бог все еще есть Бог, который может слышать. Оказывается, Бог все еще есть Бог Илии. Оказывается, что Бог, если упираться в Него и говорит: Господь, явись и все, явись и все, явись и все, явись и все, с утра до вечера попивать к Нему. Оказывается, что Он может двигаться. Не зря Он сказал: только верою угодить Ему можно. Угождаем ли мы Богу на сегодняшний день или нет?
Оказывается, мы можем служить, не угождать. Мы можем работать, не угождать. Мы можем проповедовать, а все равно не угождаем. Мы можем петь в церкви, оказывается, мы не угождаем. Мы все делаем, и мы думаем, что делаем, и мы спасаемся. Оказывается, не делаем, спасаемся. Мы угождаем Богу, угождаем Его. Мы угождаем Его только чем верой. Евреям 11:6. Ибо надобно, чтобы уверовавший поверить, что Он есть. Потому что без веры никто не может угодить Ему. Оказывается, что мы Его не угождаем, даже если мы здесь пьем в церкви, что-то делаем. Потому что не верой спасемся. Вера, не делаем, мы спасаемся. Дела даже Его не угождают, абсолютно оказывается. Потому что если ты веришь Ему, тогда эта вера толкает тебя десну и брать еще выше больше дела. Эта вера, получается, есть твой мотор, который тебя двигает к тому, чтобы верить Ему, чтобы делать что-то. Потому что я верю, что Он что-то сделает, поэтому я иду проповедую. Потому что я верю, что Он исцелит этого человека, поэтому я иду и возлагаю руку. Потому что я верю, что люди спасутся, поэтому я проповедую, иду и проповедую. Потому что я верю, что этот город изменится, поэтому я начинаю служить в этом городе. Потому что я верю, что этот город перевернется, поэтому я выхожу и просыпаюсь утром и делаю дела. Дела – это символ подтверждения веры. Потому что дела без веры, веры без дела тоже мертва. Но вера – изначальный символ. Результат, дела – это символ результата. Это человек доверился Богу, поэтому он упирался за Иисусом. И все то, что он уже говорит, что он упирался, что он доказывает Иисусу, не потому что он упрямый, а потому что его вера упрямая. И вера, которая не говорит нет, не получает нет за ответ. Вера, которая получает и только угождается только ответом и результатом. Вера, которая не видит невозможное. Вера, которая не видит нет. Вера, которая видит только ответ, решение, выход и все. Поэтому, когда Иисус это увидел, он говорит, оказывается, что и на земле все эта вера еще есть. Оказывается, что есть вера еще на земле. Только не там мы его видим. Алло, пастор из Гамбурга. Не поедет обратно туда, в твой Гамбург, пока ты не можешь прямо сейчас видеть, что я тебе доверяю, Господь. Все, ты перевернешь Германию, ты перевернешь Гамбург. Я не хочу знать, как я буду, чем мне нужно делать, чем угодно я буду делать. Я буду стоять перед тобой 120 дней. Я буду стоять через тобой 20 дней в моем посту, 40 дней, что угодно. Но это не дела, это принесет. Не мой пост принесет результат. Не моя молитва принесет, но моя вера. Ты будешь двигаться и все. Ты будешь двигаться и все. И эта вера моя уже двигает меня, чтобы делать остальные дела. Я вижу Гамбург под твоими ногами. Я вижу, что ты трясет эту страну над моими ногами. Вот это я вижу. И на этом стою. Вот моя вера. Это твое дело подтвердить и посчитать ее. Поэтому даже если какой-то негр приедет в националистическую Украину, с верой в сердце Бог не может не посчитать. Давайте деснем Бога. Давайте начнем деснуть Бога. Давайте начнем деснуть Бога. Гарагабагазига шакабабаба. И гагарабагаба. Мы дети, мы не слуги. Мы дети. Нам принадлежит наследство это. Нам принадлежит пример Христа. Нам принадлежит богатство истории. Нам принадлежит десновение показанное мужей Божьей. Нам принадлежит истории пример Моисея. Нам принадлежит пример Голиаф, Давида. Нам принадлежит Гидеона пример. Нам принадлежит пример Самуила. Нам принадлежит подвиг Илии. Нам это принадлежит, чтобы я мог, так как и они, довериться ему. То Бог перевернет мой мир и мое поколение увидит его славу. О, что его слава не зайдет на мои слова. О, что его благодать посетит меня. О, что Господь проявится на небеса и будет услышан на земле. И что вся власть принадлежит ему. Что он проявит себя в чудеса и знамения. Все это наследство и преимущество должны работать на мне. Должны работать на мне.
Щоб побуждает меня, приближает меня еще ближе, чем язычника на 100 километров. Выше, ближе к Богу. Он ради этого своего не имеет. Мы дети. Давайте будем пользоваться преимуществами дома. Детей. Это человек язычник, и он появился и воспользовался. Иисус дал, конечно, ему чудо его, но Иисус огорчался. Мы, Боже, дай мне угодить Тебе, прежде чем покинуть этот мир. А это я смогу делать только верой. Дай мне эту благодать. Угодить Тебе Твоей верой, чтобы Ты мог улыбнуться мне, Боже мой. Пока к нему пришли его ученики и спросили, что нам делать, чтобы творить дела Божьи. И догадывается, что он сказал? Веруйте в Сына, кого он послал. Поверь, что через него ты все можешь. Поверь, что именем его все перевернется. Поверь, что именем моим я пойду и будет болезнь исцеление. Что именем моим я пойду и без на час выше начну слушать меня. Поверь того, кого он послал, что именем его ты скажешь и будет подтверждено. Поверь. Вот дела Божьи, уверовав, кого он послал. Что ты можешь взять политику для Бога. Что ты можешь взять все общество для Бога. Что ты можешь заставить все сверху донизу трястись и считаться за собой, заместо тобой. Хотя никто не замешает тебе в твоем городе, что ты вообще существуешь. Ни мэр, ни парламентар. Никто тебя не замешает, что ты вообще дышишь, что ты вообще есть. Но силой и верой Бога фараон признает тебя. Мы доверяем тебе, Богу. Господь, помоги моему неверию. Я верую. Верую, что слава твоя наполнится всей землей. Верую, что слава Адама вернется к твоему сыну и к твоим детям, Господь, в это последнее время. Верую, что я получу благодать, и Мессия получит благодать, послушаться тебе, Господь, вопреки того, что делал Адам первый. Верую, что мы сможем явить твой образ, как это делал Иисус, твой первый сын, который подал нам пример. Веруем, что Бог проявится во плоти. И вся плоть умокнется перед ним. Веруем тебе, мой Бог. Что, как ты написал, что в тома книга написана о тебе, что твоя воля явим, Господь, что мы явим твою волю на земле. Веруем. Должны ли тебе верить? И это осуществится тебе, с тобой, Господь, именем Иисуса. Какие не преимущества имеет. Лишенные преимущества. Но несмотря на его все лишенность, какой бы у тебя не была лишенность, преимущество на сегодняшний день, у тебя уже самое главное, то, что ты спасен, это уже больше, чем того все, то, что имел сотник. Ты уже в лучшем положении, значит, ты сможешь довериться Богу. Ты сможешь угодить Ему верой. Второй, лишенный преимущества, что у него есть. Первый, он язычник. Второй, то, что я уже говорил, он офицер Римской империи. Это они пренебрегаемы, а офицеры, они обычно жестокие люди. Но его жестокость не помешала ему поверить Богу, когда нужда появилась. Третье, его лишенность. Сквозь чего он прорвался. Он прорвался через всякие его лишенности. И всякие его минусов. Думайте, о чем ты думаешь сейчас? О, мой минус, если бы я мог только поститься. О, мой минус, если бы у меня только были даны слова знания. О, мой минус, моя лишенность, если бы я был таким оратором, как пастор Сандей. О, мой минус, моя лишенность, что у меня никакой должности нет. Если бы я был пастором моей церкви, ерунда все, прорви.
через твои лишенности. Он прорвался через свои. Я говорю, он прорвался через свои. Я говорю, он прорвался через свои лишенности. Прорвись! Стань в духе. Стань в вере. Начни творить дела Божьи, будучи не пастор в церкви. Начни творить дела Божьи, будучи не лидер. Выйди на улицу и доверься Богу. И соберется толпа вокруг тебя. Выйди, куда-то он тебя скажет. И десны стоят перед Богом. И он тебя почтит. Третий. Будучи римлянам, у него нету наследства, у него нету предпосылки, нету примера веры. У нас с вами есть примеры веры. Авраам, Моисей. История, примеру, у него нету никаких, будучи римлянам. Он был язычником, а вы знаете, кто такое римляне? Это греки, это римские мифы. Вы знаете, эти все мифы, римские, греческие мифы. У него противоположность вообще. И он прорвался через это языческое прошлое. Через это противоположности, противопоказатели. Даже если ты на сегодняшний день на последнем месте, последнем сидении своей церкви, если твоя вера скажет «да», никто тебя не скажет «нет» на земле. Всякая плоть, которая станет тебя сказать «нет», Господь уберет. Если Он увидит твою веру. Если верой ты пойдешь послушание Богу, верой ты пойдешь служить, верой ты пойдешь рискнуть, верой ты пойдешь сказать Богу, вот я. Если ты что-нибудь можешь употреблять, употреби меня. И если Бог видит, что это не фальш, это не самообман, но истинная вера и крик души, Он почтит тебя. Когда кто-то мне сказал, когда я в 19 лет, я приехал сюда в Советский Союз, и я плакал 2 недели. Первые 2 недели я плакал. Не хотел покинуть гостиницу, потому что я думал, Боже мой, я думал, приехал в супердержаву. А оказывается, я приехал непонятно куда. Даже Нигерия лучше, я думал. Африка лучше. А тут меня сюда засунули. Короче, думал, я пропал. Я думал, я уеду по-любому, тут не останусь. И что вы думаете, вместо того, чтобы уехать, кто-то говорил, слушай, вместо того, чтобы жаловаться и роптать на то, что у тебя не получилось, начни молиться Богу и проси у Него, почему же ты допустил это, почему ты меня сюда привел. Если ты сюда привез, значит, у тебя какая-то на это есть причина. А я как полгода верующий, я так поверил этому слову, что действительно логично. Раз он допустил, значит, наверное, есть на это какая-то причина. Как я начал молиться, я не пропустил в течение последующих 2 недели, не пропустил ни одну ночь, чтобы лег спать без этой молитвы. И я не уходил на работу, на занятия без этой молитвы. 2 раза, как минимум в день, только и молился об этом. Это была моя единственная просьба. Господь, ты меня сюда ради чего-то привел? Открой мне. Я так молился 2 недели. И спустя 2 недели Иисус явился мне 3 раза подряд. И открыл мне все, что я сейчас делаю. И некоторые, которые я еще не вижу. Бог, оказывается, не мертв. Я говорю, Бог, оказывается, не мертв. Я говорю, Бог, оказывается, не мертв. До того дня я и молился тоже. До того дня я был верующим, но ничего не произошло. Пока я не держался. 2 недели только и бомбил небо. Это только моя единственная молитва была. Оказывается, он слышит. Когда он видит, что это душой, ты схватился за ним. Это всеми фибрами ты схватился. Тебя уже не интересует ни пища, ни сон, ничего. Тебя интересует только вот одно – получить ответ. Оказывается, что когда мы серьезные, он становится серьезным с нами. Когда он видит, что человек серьезен, он на самом деле он не шутит. На этот раз он хочет получить ответ. Тогда Бог действительно приходит могущественным образом и дает этот ответ.
I daje te tatacvet. Какие еще минусы были у этого сотника? Минус его. Будучи не еврей, евреи пренебрегали его веру. Евреи пренебрегали, даже уничижали его веру. Это то, что я говорю нашим бизнесменам. Я говорю, Боже мой, почему ты мне не позволил пойти в бизнес? Заработать, быть миллионером, это не проблема. Чем ты занимаешься? Если ты пойдешь работать по-настоящему, миллион это не проблема. 10 миллионов не проблема. Но просто доверься Богу и все. Он все может. То, что я говорю сейчас пасторам, это не только пасторам, это и бизнесменам, это и политикам. Быть президентом Богу возможно, если ты доверишься Ему. Я говорю, все возможно верующему. Кто-нибудь слушает меня? Все! Что нужно? Единственное условие верующему. Верую. Не просто верую, что я записан в книге о покаянии, что я верующий. А верующий в данный момент верить Богу, что для меня это возможно. В данный момент, каждый случай, каждый конкретный случай, это возможно для меня. Я верю, что ты это конкретно сделаешь. Братья и сестры, мы научились молиться, и поэтому мы забили с вами, как верить. Мы можем балагала без юной веры, никакой. Мы молимся, но мы уже приложили к этому веру, уже разрушились. А изобилие, мои друзья, что не то, о чем мы молимся, Бог делает, а то, как мы верим в молитве. То, о чем мы верим в молитве, Бог делает. Он говорит, если кто скажет горе, поднимись и свергни с моря, будет ему, что не скажет, если не усомнится где? В сердце своем. Не просто будет ему, что не скажет, если не усомнится в сердце своем. Не то, сколько ты молился, важно, дает тебе результат, а сколько ты веровал во время молитвы. Давайте начнем верить в Богу. Давайте вернемся в АБЦ веры. Давайте вернемся в АБЦ Бога. Давайте вернемся в начальный класс и скажем, Господи, научи меня верить. Научи меня верить Тебе. Научи меня верить. Я хочу верить Тебе. Я хочу просто цепляться за Тобой. И верить, что Ты сделаешь великое дело. Верю, Господь, что Ты явишь Твой образ через меня. Верю, Господь, что я стану Твоим подобием на земле. Верю, Господь, что я пойду по стопам Иисуса. Верую, Господи, что я не буду ходить больше во тьме. Свет Твой будет раскладываться передо мной. Верую, Господь, что ничего не будет тайны для меня больше. Потому что Он говорит, что я больше вас не назвал рабами. Потому что рабы не знают, что идут дома. Но я вас назвал друзьями и сынами. Перед ними нету тайн. Чтобы уже тайн больше не осталось для нас. О, Боже, помоги нам верить. Что же происходит с детьми дома? Дети должны верить. Дети должны верить. Вы имеете все предпосылки, чтобы верить. Но где ваша вера? Что же происходит с детьми дома? Мы можем перевернуть каждый город на Украине для Христа. Мы можем, если мы Богу поверим. Почему мы можем? И почему это возможно? А потому что Он прежде нас желает, чтобы все покаялись и познали Его. Раньше нас. Он призвал нас, чтобы мы поверили Ему, а потом Он все остальное сделает. Чтобы мы поверили, а потом Он сделает. Не чтобы мы пытались сделать это. Не чтобы мы мучили сделать это. Нет. Призвал нас только верить. Чтобы Он потом все это сделал. Поэтому поверь мне, и я создам церковь свою. Что же происходит с детьми дома? О, Господи, я дитё.
No ya hoje deve наступил от поступка детей. Давно потерялся в суете жизни. Нету качества детей уже у меня, фамилии у меня. Верни меня вместо ребенка, который верит тебе на слово, который ни в чем тебе не сомневается. Верни мне веру, верни мне благодать. Верни, Боже! Чтобы я стал еще раз доверчивым ребенку, своему тату. Во всем и во всем. Во всем и во всем. Во всем и во всем. Сколько пунктов я вам дал? Ну, 5, это хватит вам. Следующий. Третий вопрос. Какой у нас третий вопрос в этом местописании? Отличительные черты сотника. Несмотря на все его лишенные преимущества, не преимущества, он все равно отличился. Во-первых, что его отличил? Что Бог увидел в него? Что Иисус заметил? Что Иисус взорвал в него? У него нету предпосылки, чтобы верить. Но он поверил. Против веры он поверил. Против веры он поверил. Против веры, против реальной действительности он поверил. У него не было шанса, потому что Иисус не послан язычникам. Иисус не послан к римлянам. Иисус послан только кому? Потерянным овцам Израиля. И несмотря на эти невозможности, даже когда ты даже не заслуживаешь ничего, даже когда ты даже не подходишь по всем критериям, даже когда у тебя нету ни качества, ни квалификации, ни достоинства, ни условия, ничего у тебя нет. Если ты поверишь, Бог настолько обрадуется, так, что Он побежит угодить тебе. Потому что ты его прежде, ему угодил твоей верой. Боже, научи нас верить. Боже, научи меня верить. Я первый ученик у тебя, у твоих ног, Господь. Я первый, кто признаю свою несостоятельность. Что все знание надмевает, только одни надменности все. Но качества уже нет. Помилуй меня, грешника. Верни мне к месту простоты во Христе. Прошу тебя, Господь. Oh, Jesus! Jesus! Overwhelm me with the grace to believe. Believe you, Lord. Oh, помоги нам. Помоги мне верить. Не в разуме, но верить. Так, как ты хочешь. Помоги мне приблизиться к твоему сердцу и стать верующим наконец-то. Верующий, который творит верою, не только который говорит верой и о вере. Боже, помилуй, прости, Боже. Forgive your church. Прости твою церковь. Прости твой народ. И научи нас. Верни нас в обесев. Садись нас за парту. Через опыты, через жизни, через испытания, но верни веру. Верни веру, верни веру, верни веру. Через что угодно, но верни веру. Потому что веру потеряли в Эдемском саду. Поэтому они потеряли все. Потому что поверили в веру, отказались довериться тебе, поверить тебе. Поэтому они упали. Не потому из-за дьявола упали. Дьявол только принес сомнения и все. Не из-за греха упали, но упали из-за неверия. Боже, верни меня на место веры. Через что угодно. Через что угодно. Через что угодно. Верни мне веру. Верни нам веру. Верни нам веру. Чтобы мы не дошли до того места, когда упадем лицом в грязь, как Ева и Адам. Верни веру, пока не поздно нам. Верни мне веру, мой Бог. Верни мне веру. Верни мне веру. Верни нам веру. Щоб ми угодили тебе день і ночью. Щоб ми угодили перед твоим лицом.
Bestidai paroka. Verni veru tu emu pakaita mu pakaleni. Verni veru tu emu pakaleni. Tela Krista. Verni nam veru. Soje pro escodes det mi doma. Comércia zanha la mesta vere. Vadno shes samo shes zanha la mesta vere. Prastina amboja. Ye Gospode. Se scanes voivo zanha la mesta vere. Prastina am Gospod. Prastinas, God zaja la mesta vere, prastinas. Kak tela tvojo. Ti tolka i tu serkov jamoluz, a tela Krista. Eta ni prostak tuta vinovat, eta ja vinovat, eta me vinovat. Pamogim ne menjat palo Genev to jom tele, posimu miru. Pamogim nam menjat palo Genev, tela Krista. Щоб ми могли вернуть веру. Щоб ми могли вернуть веру. Щоб ми могли вернуть веру. Телу Христу. Помоги нам, щоб бути этим голосом. Или одним из этим голосом. Или используй кого хочешь. Но только верни веру на землю ради имени Твоего, Господи. Верни веру нам. Прошу Тебя об этом. Прошу Тебя об этом. Прошу Тебя об этом. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Have mercy upon me, Lord. Have mercy upon your church. In the name of Jesus. Услышавши си, Иисус удивился и сказали душам за ним. Видите, это человек даже не был одним из тех, которые шел за Иисусом. Он даже не был одним из тех, который ходил по воскресеньям в церковь. Он даже не был одним из тех, который все делал как правильно. Он ничего не делал. Он не ходил по воскресеньям, он не пел, он не танцевал, он не все делал правильно. Он даже не ходящим за Иисусом. Но он стал уроком для ходящим за Иисусом. Это второй пункт. Он стал примером и уроком. Бог говорит теперь на его примере с тем, который за Иисусом потопам. А потому что они настолько уже ходили с Иисусом, что уже пришла фамильярность. Они уже потеряли суть веры. Осталась только фамильярность. Фамильярность с Иисусом уже погубила саму суть, ради чего Иисус призвал их к себе. О, Боже, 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 пускай религиозность, дух религии не потушила духа веры. Пусть фамильярность не убила то самое ценное, которое я приобрел у Тебя, Боже. Пусть повседневность, традициональность, обыденность, служение не убило у нас веры. Вот почему иногда нам надо выйти из привычного нам окружения, выйти из привычного нам режима. И я замечаю это, чем больше, тем чаще я езжу по миру, тем больше мне легче верить. Потому когда я просто здесь, по накатанному получается. И сотник это доказывает. Третий, за что Иисус его хвалил. Услышав все, Иисус удивился. Третий, он удивил даже Иисуса. Будут ли люди на этом поколении, друзья, которые своей верой удивят Бога? Будут ли люди в этом поколении, друзья, о котором Бог скажет, как Он говорил об Иове, что видят ли те моего сына, моего слуга Иова, который ходит передо мной без непорочности, будут ли такие люди в этом поколении? Богатыри не имеют. Боже, делай нам богатыри на самом деле. Богатыри в вере, о котором ты можешь гордиться. Вера двинет горы. Вера двинет горы. Вера двинет даже горы. Вера двинет все. Ибо нет ничего невозможного для веры. Я хочу тебя удивить, мой Бог, своей верой. Написано, блаженны тем, которые не видели, но поверили. Хочу тебя удивить своей верой. Хочу тебя удивить. Хочу тебя удивить. Хочу тебя удивить. Хочу тебя удивить.
чтобы от тебя получить комплимент. Не ради себя, но чтобы весь мир узнал, что жив наш Господь. Помоги нам, Господь, помоги моему неверию. Третий, за что этот человек был восхвален Иисусом, 8 стих. Сотник же отвечая сказал: Господи, я не достоин, чтобы ты вошел под кров мой, но скажи только слово, и весь здоровый слуга мой. Этот сотник увидел власть, которую Иисус нес. Братья и сестры, из-за нашей религиозности мы уже даже перестали порой видеть, какую власть стоит за словом Его. Он видел власть не только, которую Иисус сам нес. Он увидел власть, какую огромную силу и власть стоит за Его словом. Видишь ли эту власть, которая несет за собой Слово Божье? Или ты уже потерял эту способность? Многие из нас это уже потеряли. Давайте признаемся себе. Давайте признаемся себе. Мы уже потеряли не то, что какую силу несет в себе Бог. И, конечно же, потеряли какую же силу несет за собой Его Слово. Пришел тут неверующий, вообще язычник, и увидел это. Боже, помажь брением, если надо, мои глаза еще раз. Помажь моим глаза твоим брением. Помажь мой разум твоим брением. Помажь, чтобы открылись мои глаза еще раз. Помажь мои глаза, помажь мой разум, чтобы крыши открылись, чтобы вера вернулась, чтобы я начал видеть, какое твое могущество еще раз. А когда ты видишь его могущество, легко уже. Ты видишь все, какая сила стоит за только его слова, все, уже не тяжело верить. Ты видишь, какое могущество. Даже некоторые из нас, нам даже надо еле уже свидетельствовать. Мы даже не знаем, что дает свидетельство. Или мы слышим, только чтобы веселиться и радоваться и хлопать, и все. Но не для того, чтобы выявить его могущество, его величие. И когда мы видим это величие, тогда мы знаем, что все, могу верить. Могу верить. Потому что я вижу он великий. И я вижу, что его слово великое. И все возможно для него. Две вещи я сказал вам сразу. Он увидел, какую власть и авторитет представляет Иисус. Второй, он увидел, какую власть стоит за его словом. То есть следующий, четвертый и пятый, да? Он видит, какой авторитет, потому что он говорит: слушай, я сам начальник, и я сам подвластный. Он видел, какой Иисус, что он подвластный Богу. И если он сам, как сотный, подвластный, у него такой результат, и тем более Иисус послушен Отцу. Если ты такой послушный, я знаю, что ты послушный, поэтому меня получишь. Он видел Иисуса и в авторитете. И он видел авторитет Отца за ним, который стоит. И поэтому он мог видеть авторитет слова, потому что он верит, что Иисус послушен Отцу. Что если Иисус только скажет слово, что это слово будет нести такой же авторитет, как у Бога. Если ты бы это видел, братья и сестры, вы бы поверили в слова, которые выходят из своих уст сами. Ты бы видел силу и авторитет, которые стоят за твоими словами. Но мы это уже не видим. Мы думаем, что это я говорю. Пусть Бог откроет нам глаза. Верить Ему еще раз. Чтобы даже когда мы эти слова говорим, чтобы мы видели, что за этим стоит. Чтобы когда мы считаем эти слова, чтобы мы могли видеть, что они действенны и живые на самом деле. Во имя Иисуса. Следующее. Это 6, да? В 6 стихе. Господи, слуга мой лежит дома расслабленный и жестоко страдает. Представляешь? Оказывается, что это даже не за себя он пришел просить. У этого человека это еще комплимент, который он получил от Иисуса. Достоинство его. У него было милосердное сердце. Заслуга, оказывается, так просит. Заслугу вообще. А в это время левит проходит. И священник проходит.
Сыны потеряли сердца, милующие. И это тоже искал Христос. И знаете, как он его нашел? Язычники. Помилуй нас, Боже! Братья и сестры, иногда к нам в церковь приходит Иисус в гости. И мы думаем, что если Иисус войдет ко мне в церковь, я получу все венцы. Может быть, совсем по-другому будет. Я думаю, это я самый сострадательный. Я думаю, я самая большая вера. А Иисус будет обходить меня, старшего пастора, епископа, да? И пойдет к 10-му ряду или в последнему ряду и кому-то другому даст это. Почему? Потому что он не женится для приятелей. Все, не по погонам дает. Либо ты есть таким, либо этого тебя нет. Господи, верни нас благодати. Верни нам благодати. Верни нас благодати. Верни благодать нам. Верни благодать нам. Верни срамление к познанию Тебе нам. Верни жажду по Тебе нам. Верни, Господь, веру нам, чтобы мы не занимались Твоими делами, а на самом деле уже давно потеряли связь с Тобой. Верни настоящее. Верни истинность. Чтобы попытки Тебе угодить и построить для Тебя церковь, чтобы мы уже не стали кандидатами вообще в ад. Помилуй. Эти люди, сыны дома, уже потеряли милосердие. И вы подумайте, где Бог его нашел? 6-й, да? Или 7-й будет? 7-й. Он получил результат. Он получил такой результат, который не получают. Куча евреев были больны в это время. Не то, что и слуги, а сами. Куча, то есть, масса евреев были дети дома. То есть, им принадлежит здоровье, все. Им принадлежит наследство принадлежит им. А это получает его. Сколько чего сейчас принадлежит нам? Мы говорили с пасторами сегодня. И мы говорили, что финансы проблема. А вы знаете, где эти финансы? Миру. А скажите мне, чье золото, чье серебро? Это нам стыд, не стыд. Давайте дождемся довериться Богу. И тебе не надо делать вер Богу. И не надо бабизать на копировать что пастор Sunday делает. Вер Богу и делать то, что я еще не сделал. Вер Богу и десниз. It is a name. Чтобы пастор Sunday потом пришел к тебе учиться. Давай, побуждай меня тоже веру. Бросай мне тоже вызов. Давайте будем бросать, толкнуть друг другу к Богу больше. Толкнуть друг друга больше. Тому, чтобы мы поняли, что Бог не ограничен ничем. Только всякий, любой народ, призывающий его, верующий ему, он посчитает. Пусть я, не дай Бог, Господь, пусть я не стал крышей, вещи, которые уже нельзя твоим детям пониматься. Не дай Бог, Господь, вместо того я убираю себя с дороги, чтобы никто не был ограничен моим ростом. Но, Господь, я тоже не сдамся. Буду простираться вещи. Буду простираться вещи. Буду простираться, буду дыхнуть перед тебя, пока я дышу, пока у меня есть дыхание у меня. Но давайте все мы будем гнаться за ним. Давайте будем требовать у себя же вещи меры посвященности. Вещи меры посвящения. Братья и сестры, почему эту проповедь Бог мне дал? Потому что я молился за наших пасторей. Я был в Карпатах, я был там, отдыхал. И я вижу страны, я говорю, Господь, люди едут. А в это время я должен быть уединенный. Но я там отдыхал, но я молился за то. Я говорю, Господи, люди все приедут, пасторы, что им сказать? А он говорит, они мучаются только по одной простой причине. Они все и те, в том числе, вы перестали ходить верой. Если вы могли, если только os можете верить, если ты сколько os можешь веровать, перевернуть город. Только вера горчичного зерна нужна, чтобы перевернуть город и страну. Все возможно мне. И Бог мне говорит, все то, что у нас сейчас происходит,
said to me, I'd created 3 continentes razul, da? Каждую неделю телевидение. Оказывается, это семя веры. Но это недостаточно. Бог требует у нас. Очень любите вернуться в город и видели этот город, где пораженный, покоренный. Все, под твоими ногами, доверься ему. Верь Богу, верь Богу, верь Богу. Увидь этот город под твоими ногами, и ты увидишь его. Не уеду отсюда без веры. Уйди отсюда, видь землю покоренную тебе, покорена тебе. И эта вера побудет тебя обойти каждую квартиру. Эта вера побудет тебя выйти по телевизору или написать газету или что угодно делать. Эта вера побудет тебя прикоснуться к каждой живой душе в своем обществе. Это вера, потому что ты уже видел это, что оно уже случилось. Побудит тебя выйти на улице, площади, выгнать всю свою церковь на улицу, пока они не покорят и не увидят покоренный город или страну. Вот это вера сделает это. Вера тебя побуждает к действиям. Поэтому вера бездельная. Это значит, ты еще не веришь. Как только что ты начнешь верить, ты сам будешь знать. Потому что ты не можешь спать спокойно больше. Ты не можешь кушать спокойно больше. Ты не можешь дышать спокойно больше. Ты хочешь видеть твое действие, ты хочешь видеть действие твоей веры. Ты хочешь начинать что-то делать. Палатку приобрести. Что угодно делать. Я не знаю что. Музыкантов приглашать. Что угодно делать. Потому что твоя вера тянет тебя на действие. И ты начинаешь видеть то, что никто даже не видел. Никто даже не видел. Никто даже не видел. Никто даже не видел. Помилуй нас, Господь. Это вот все достоинства сотника. 4-й вопрос. 4-я тема в этом. Пастор Рома, ты можешь верить Богу и обгонять своих учителей, даже в виноградаре. Если ты можешь сколько-нибудь веровать. И ты, конечно, знаешь, что это не я говорю тебе. Матфей, 8 глава, 12 стих. 4-я тема, как мы назвали? Опасность легкомыслия. Что это? О чем речь? Дети дома расслаблены. Дети дома... Мы же дети, мы же спасены. Но мы же спасены. Моя книга написана в книге, мое имя написано в книге жизни. Но давайте посмотрим в 12 стих. Какая опасность? А сыны царства, что? Извержены будут во тьму внешнюю. А не сыны? Сыны чего? Какого царства вы думаете? Царства тьмы или что ли? Как царство кого? Они же сыны. Это ваше царство. Но не может быть. Это же какая-то антитеология. А Бог сказал все. Сыны. Ну, он же не говорил кандидаты в сыны или отступники от царства. Или... Нет, сыны вообще сами. Помилуй меня, Боже. Поэтому он сказал, я скажу, что я вас не знаю. Хотя вы уже исцелялись от моего имени, вы уже все делали, но вы перестали верить. А вы даже не заметили того. Перестали верить, потому что верой мы спасены. Вера спасла тебя, и вера доведет тебя до Царства Небесного. Без этой веры, все. Ты думаешь, я спасен, а зачем еще веровать? Я же уже спасен. А без веры ты не можешь наследить жизнь вечную. Сыны царства. Вот опасность отсутствия активной веры. Вот опасность отсутствия активной веры. Если твоя вера не творит что-то новое, значит, ты уже все в этой опасности. Тебе грозит это. Если твоя вера не дразнит Бога, не дразнит Бога, что-то новое творить, что-то какой-то не пощатый край какой-то начинает пахать. Если твоя вера не дразнит тебя, чтобы пробовать какой-то новый горизонт, значит, у тебя давно уже веры нет. Ты мертвый кимвал, который звенит и делает пустой звук и пустой, это самое, крик. А это мы, христианство, наполнены такими людьми. Помилуй меня, Господь. Что такое вера? Если у тебя вера, откуда это знать? Проверка одна.
Ty будешь постоянно искать новые горы, новые, какие-то горы покорять, новые какие-то вызов себе ставить, новые какие-то уровни, новые какие-то задачи. То, что твоя вера еще вчера не смог делать, ты начинаешь это делать. Вот опасность легкомыслия в том, что мы привыкаем. Это первое, в том, что мы можем вообще отойти от благодати, во-первых. Во-вторых, опасность легкомыслия в том, что мы можем вообще потерять спасение и быть свержены в озеро огненное. Третье, опасность легкомыслия в том, что мы думаем, что мы верующие, а давно мы уже отошли от веры. Он уже говорит, я вас не знаю. Четвертое, опасность легкомыслия. То есть, вы пропустили третье, да? Третье, это опасность легкомыслия, когда мы думаем, что я же верующий. А в это время Бог говорит, я вас уже не знаю. Мы уже не верим давно. Потому что нет активной веры, мы уже отошли. Мы привыкли уже к благодати, мы привыкли быть теплым. А он говорит, либо ты теплый, либо ты горишь, либо ты холодный. То у Бога нету середины. Гори и все. А когда ты видишь себя в состоянии теплоты, веры, не физически. Потому что некоторые гоняют себя и так далее, доводят себя до это самое. Но вера, это тоже Богу надо. Не физически действие. То твоей веры, ты внутри двигаешься или нет. Потому что кто-то бегает туда, а внутри он вообще Богу даже не впечатляет, потому что он без веры, что это делает. А кто-то спокоен, это как Кенетекин, который умер. Никогда с Америки не выезжал проповедовать. Но он может быть пару столько стран видел. Никогда. Он сидит у себя в Толсе и все. Упражняет веру. Потому что он призван верой. И что вы думаете? Некоторые евангелисты, апостолы ездят вокруг света каждый год. Каждый год они едут вокруг света. И видать, о них не слышали. А тот, который сидит у себя, даже по телевизору не выступает. Никогда не выступает, не имеет свою телевизионную передачу. И скажите мне, какой континент его не знает. Боже, помоги ему не верить. Он даже не шевелится. Но, что Бог видит. А другой бегает туда-сюда, а даже он Бог не потеряет. А без веры угодишь-то? А без веры угодишь-то? А без веры угодишь-то? Прежде чем ты поедешь обратно, поверь Богу. Что если я поеду, то, что я еду, это уже значит все уже решено. Поверь ему, что он уже пошел перед тебя. Прежде чем ты выедешь, даже ты садишься в машину, вид действия, которые Бог уже делает перед тобой. Вид его творящего. А если ты уже перестал это все видеть, замечать, ты просто действиями, и все. Поэтому и результатов нет. И мы пытаемся делами и воплотить что-нибудь творить. Поэтому ничего не получается. И самая большая опасность – это ад. Пожалуйста, убеги от ада и поверь Богу. Поверь Богу, чтобы избежать ад. Верь Ему для новой вещи сегодня. Верь Ему для новой степени твоей веры. Да верь Ему, что Он что-то новое что-то сейчас сделает. Чтобы избежать ад. Давайте призовем Бога. Давайте закроем глаза. Давайте просто представимся перед Богом такими, какими есть. Но на самом деле написано, испытал тебя и нашел тебя наг и лег и наг. Не дай Бог, чтобы Бог говорит это о нас сейчас. Что я испытал тебя и нашел тебя пуст, наг и лег. Но лучше, чтобы он это сейчас нас треснул, хорошо? Чем чтобы там. Поздно будет. Поздно будет. Поздно будет, Боже мой. Господи, я каюсь. Давайте станем. Давайте мы все выйдем сюда. На колени все.
Давайте ми вийдемо перед Богом. Просто будемо каятися, будемо сокрушатися перед Богом сьогодні. Будемо сокрушатися перед Богом. Будемо сокрушатися перед Богом. Будемо сокрушатися перед Богом. Будемо сокрушатися перед Богом. Верни нам веру. Верни мне веру, Боже. Restore my faith, Lord. Верни нам веру, Господь. Верни нам веру. Верни нам веру, Боже. Верни нам веру. Давайте смиримся перед Богом, потому что смиренному Он дает благодать. Смиренному Он дает благодать. Смиренному Он дает благодать. Верни нам веру. Jesus, return my faith. Jesus, give me your faith. Give me your faith. Give me your faith. The faith of God. The faith of God. The faith of God. Veru Bože vernimne. Veru Bože vernimne. Vernimne veru. Vernimne veru. Veru Bože. Veru Bože. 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 Ja nag bez tebe. Ja leok bez tebe. Ja pust bez tebe. Bože. Bože vernimne tvoju blagodat. Bože, te ne sudiš kak ljudi sudят. Te ne sudiš ще по человеческим параметрам. Я сужу себя строго, чтобы я не был судим тобой. Испытываю себя, Боже, чтобы тебя я не испытал. Боже, помилуй. Верни детям своим веру. Верни нам наследство, Боже. Боже, помилуй нас. Что же происходит с детьми дома? Боже, дети дома каются сегодня. Дети плачут перед тобой. Мы разбиваем свои сердца. И мы говорим, Боже, вот дети дома. Ради имени Твоего, от имени всего тела Христа. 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 Мы сокрушаемся сегодня. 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 И мы призываем Твою милость. Мы призываем Твою милость. Мы призываем Твою милость. Пусть Твой Дух не зайдет. Пусть Твой Дух не зайдет. Пусть Твой Дух не зайдет. Пусть God нас уходит. Пусть God нас уходит. Пусть сокрушение придет в Твое тело. Пусть сокрушение придет ко мне, моим братьям, Твоим коллегам. Именем Иисуса. Верни нам веру. Верни нам веру. Верни нам веру. Верни нам веру, Господь. Верни нам веру. Return your faith to us. Return your faith to us. Oh, Lord, teach me to believe. Não nas verdes. Não nas verdes. Tem uchilo Shenikov. Tem uchilo Shenikov. Tem uchilo Shenikov. Não chimeia verde. Não chimeia verde. Não chimeia verde. Não china verde tiver. Não chinas verde. Não chinas verde tiver Bože. Não chinas verde. Não chinas verde. Não chinas verde. Pust Svetoj drzos приходи к нам. Пусть возвращается дерзость в духе. Дерзость, пускай всякий контролирующий дух уходит. Пускай всякий религиозный дух уходит. Пускай всякий дух контроля покидает нас. Пускай мы будем фокусированы на Тебя еще раз. Будем опять фокусированы. Будем опять на Тебя фокусироваться. Господи. О, помилуй нас. Помилуй нас, Господь. Помилуй нас, Господь. Помилуй меня, Господь. Помилуй нас, Господь. Мы верим в Тебя. Это человек, у кого геморрой, доверься Богу. Бог тебе говорит, дай мне Твою веру, я дам тебе Твое исцеление. Дай мне веру, я дам тебе Твое исцеление.
Геморрой твой исчезает сейчас. Уходит сейчас всякое горе, которое перед тобой стоит. Дай Богу твою веру, и Он отодвинет эту гору для тебя. Дай Богу веру твою, и твоя горе уйдет. Дай Богу веру твою, и твои обстоятельства изменятся. Дай Богу веру твою, и Он изменит твое положение. Боже, учи нас, научи нас, Господь. Молись, что тебе нужно, в чем ты должен довериться Богу. Давайте верой возьмем здание от Бога. Давайте верой возьмем свой город. Давайте верой возьмем то, что нам нужно. И скажем, Господь, я верю все. Я верю все. Я верю, я это имею. Я верю, мы это получили. Я верю в мир под моими ногами. Верю тебя. Верю тебя, в чем ты, Бог бросай нам вызов довериться Ему. Что ты боишься? Что ты боишься? Бросай Богу твою веру. Бросай твою веру на эту вещь, которую ты боишься. Потому что Господня земля и все, что наполняет ее. Господня земля и все то, что наполняет ее. They belong to you in the name of Jesus. In the name of Аллилуйя, Господь, Отец, во имя Иисуса, мой Бог, прикоснись к нам, ибо мы духом веры говорим, потому что верим, Отец, Тебе. Верим, что Ты тот, который колышешь наш дух, который всколыхаешь сегодня наш дух, чтобы этот дух веры, он вошел в каждого из нас, чтобы он, Господь, потряс наше основание. Мой Бог, от слышания Твоего слова да придет обновленная вера, абсолютное обновление, обновление в духе, обновление в разуме, обновление, Господь. Я прошу Тебя обновление во имя Иисуса Христа, чтобы взять это невидимое, это непоколебимое и вечное, которое есть для нас как наследие, для Твоих сыновей, Господь, чтобы открылись двери, которые закрыты, чтобы, Господь, все то, что необходимо каждому из нас, чтобы состояться в Твоем призвании, оно состоялось. Отец, я прошу Тебя прямо сейчас, открывай наш дух, открывай видение, открывай глаза, открывай сердце, чтобы разуметь духом веры, духом откровения, что Ты имеешь для нас, Отец, пусть эта мантия веры покроет каждого. Ты сказал духом веры, так как вы веровали, так и говорили. Мы верим в Тебя, всемогущего Бога. Мы верим, Ты Бог над каждым городом. Мы верим, Ты Бог над каждым селением. Мы верим, Ты Бог всех живущих. Мы верим, что это благодать спасительная. По этой вере будет двигаться в наших селах, городах. Во имя Иисуса мы верим, и мы высвобождаем эту веру на спасительную благодать. Мой Бог, мы верим, что умножение в стаде. Мы верим, Господь, сверхъестественно по нашей вере. Господь, мы верим, что всякое колено начальствующих преклонится во имя Иисуса. Мы верим, что Ты можешь сокрушить ярмо, тяготеющее над этой страной. Мы верим, что Ты можешь изменять престолы. Ты можешь изменять то, что есть во имя Иисуса. Мы верим, мой Бог, в изменение духовной атмосферы, политической атмосферы. Мы верим, что Ты поставляешь царей. Ты поставляешь начальствующих. Отец, не по человеческому усилию, но верою во имя Иисуса. Господь, во имя Иисуса, Твое Слово говорит, вера – это осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Заступись за это Слово Твое. Мы ожидаем ожидаемое нами здание. Мы верим, что оно уже есть. Мы берем его рукой веры. Мы берем рукой веры здание, которое Ты для нас приготовил. Осуществи это ожидаемое здание нами. Осуществляй прямо сейчас. Мы живем верой в невидимое. Мы видим это здание. Мы видим эти наполненные залы. Мы видим, что это здание уже есть. И мы берем это здание своей веры. Возбуди дух веры в каждом.
каждом. Возбуди дух веры в каждом. Возбуди правильное исповедание. Исповедание по вере. Чтобы каждый говорил только то, во что он верит. Я говорю, потому что я верю. Близко слово к тебе. Близко слово, которое ты исповедуешь. Близко это слово. Бери это слово. Бери это ожидаемое. Бери из невидимого мира. Вообрази. Увидь все, что ты ожидаешь. Возьми его верой. Бог, возбуди эту веру. Верни эту первую веру. Дай эту слепую детскую веру каждому. Верни то, что потеряно. Верни нам то, что Израиль потерял в свое время. Возврати нам эту веру. Возврати, Иисус. Возврати. Мы ожидаем эту веру. Даже эта вера стала ожидаемой для нас. Вера это ожидаемая для нас. Верни нам это ожидаемое. Осуществи ожидаемую нами веру. Осуществи эту веру. Осуществи для каждого. Осуществи, Господь, чтобы ожидаемое нами стало явным во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Возбуди этот дух веры в каждом. Во имя Иисуса Христа. Отец, я покараюсь Тебе. Я покараюсь Тебе. Мы покараемся Тебе. Поглоти нас в себе. Чтобы мы могли войти веровать Твоей верой веровать. Спасибо, что Ты дал нам эту способность и благодать. Творить Твое дело верою. Чтобы мы все вышли отсюда. И конкретно начинали ходить в этом. Чтобы это не было просто порывы. Но чтобы это было Господь подвиги. Который будет следовать за нами сегодняшнего дня. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Хочу сказать, такой же верою возьми Твою святость. Возьми Твою праведность. Возьми Твою победу над грехом. Возьми Твою победу над порнографией. Возьми Твою победу над телевизором, над нечистыми делами. И ходи в этой победе навсегда. Во имя Иисуса. Аминь. Будьте благословенны. Завтра мы увидимся с вами.